Для лечения ОРВИ, в том числе и ковид-инфекции, на рынке есть несколько действенных противовирусных препаратов, успешно прошедших все этапы клинических исследований. Запоминай: молнупиравир, торговое название эспиравир, флувоксамин, риконофиварин, паксловид. Его в России нет, но зарегистрирован его аналог морбиравир. Эти препараты эффективны в первые дни болезни и помогут снизить риск развития осложнений и тяжелого течения инфекции.